Значит, мы начинаем пресс-конференцию с Мариной Ле Пен. Если вы знаете, это депутат Европейского парламента, вице-президент The European Alliance for Freedom в Европарламенте. Марина Ле Пен приехала в Украину, в Крым, и она участвовала в форумах в Ливадийском дворце и тут в Севастополе, ЭК-2. Теперь я хотел бы предоставить слово уважаемому человеку в Европе Марине Ле Пен. Bien, mesdames, messieurs, bonjour, merci de votre présence. Merci aussi pour cette ville à laquelle vous appartenez, que j'ai pu visiter un peu ce matin, qui m'a comblé de sa beauté, mais aussi de son histoire. J'ai le plaisir d'être venu en Crimée, à Yalta, puis à Sébastopol, évoquer des sujets qui m'apparaissent au centre des problématiques mondiales actuelles, qui touchent tant l'Ukraine que la France, que l'ensemble de l'Europe. La politique, la morale, la diplomatie, la démocratie, le problème du système monétaire et notamment du système monétaire international, l'économie, bien sûr, les outils de développement à envisager pour sortir nos pays des difficultés. И методы, необходимые для того, чтобы вывести наши страны из трудной ситуации. Et bien sûr, la situation de l'Union européenne. Конечно же, ситуация в Евросоюзе. Puisque, comme vous le savez, je suis présidente du Front National. Потому что, как вы знаете, я президент du Front National. Фронта, национального фронта. Et député européen. И европейский депутат. J'ai exprimé lors de ce forum la position qui était la mienne выразил на этом форуме свою точку зрения на l'échec spectaculaire de l'Union européenne, на ту лестницу, в которой находится сейчас Евросоюз, et de l'euro, и евро как его денежная единица, qui a été soi-disant construite pour apporter l'emploi, которая была придумана для того, чтобы дать рабочие места, la paix, la croissance, силу, мир и веру, et qui aujourd'hui laisse un désert, которая сейчас достаточно в тяжелой ситуации, ayant réussi à transformer un des continents les plus riches du monde, и которая превратила континент, который был когда-то одним из самых богатым в мире, en un désastre économique et social. В катастрофу экономическую и социальную. Alors je suis venu défendre l'idée que l'avenir c'est la nation. Защищать мысль, что будущее за нацией. L'avenir c'est l'indépendance de la nation. Будущее это независимость нации. C'est la démocratie. Это демократия. Au sens où le peuple maîtrise son destin. В том смысле, когда каждый народ понимает свою судьбу, занимается ею. Puisque bilan fait des expériences de l'Union européenne. Потому что все это, то, что мы можем иметь как опыт Евросоюза. La nation demeure la structure la plus performante.
нация становится структурой более перформантной, pour assurer la sécurité, чтобы обеспечить безопасность, la croissance, развитие страны, et défendre l'identité и чтобы защитить идентичность de nos nations respectives. наших наций, которые мы имеем. Lorsque je mène ce combat patriotique en France, Когда я веду такие патриотические дебаты во Франции, je veux que chacun comprenne я хочу, чтобы каждый понимал, que je le mène aussi pour toutes les nations du monde. что я их веду также такие же сражения для каждой нации в мире. Et en premier lieu, bien entendu, pour les nations européennes, И, конечно же, для каждой нации в Европе. étant entendu que j'ai une vision beaucoup plus large de l'Europe Я имею более широкое видение Европы, que l'Union européenne actuelle. чем современный Евросоюз. Et je pense que lorsque l'Europe nouvelle émergera, И я думаю, что когда, так как новая Европа выходит за свои границы, sur les ruines de l'Union européenne actuelle, на руинах современной, сегодняшней объединенной Европы, l'Europe des nations libres et souveraines Европа суверенных и свободных наций pourra s'élargir bien au-delà des frontières actuelles de l'Union européenne. И это даст возможность больше расширить границы Европейского Союза. Voilà, mesdames et messieurs, un peu le sens de mon déplacement. Вот, дамы и господа, немножко смысл моего прибытия. Je pense qu'il est très important que des gens se réunissent Я считаю, что очень важно, что люди встречаются, объединяются, pour réfléchir aux valeurs fondamentales, чтобы обдумать общие национальные ценности. aux moyens évidemment de protéger ces valeurs fondamentales. Конечно же, для того, чтобы их защитить. Et de rendre, que ce soit sur le plan économique ou que ce soit sur le plan politique, leur liberté au peuple. И чтобы вернуть свободу народу, либо будет ли это в плане экономики, либо в плане демократии. Je suis bien sûr à votre disposition pour répondre à vos questions. Я, конечно же, готова ответить на ваши вопросы. Да, спасибо большое. Вопросы? Кого? Позвольте мне начать. Андрей Соболев, Собольская газета. В связи с образованием Евросоюза усложнилось ли, стало ли сложнее отстаивать вам свои интересы, национальные интересы Франции, или это стало сделать проще, находясь в Евросоюзе? Это вопрос первый. Подождите, вы так... Alors, avec la formation de l'Union européenne, est-ce devenu pour vous plus difficile de défendre les intérêts nationaux français ou c'est devenu plus difficile ou facile pour vous? C'est beaucoup plus difficile. Намного труднее. L'Union européenne Европейский Союз est la fille illégitime de l'idéologie imposée par les Américains. Это незаконная дочь стратегии, которая была, идея которой принадлежит Соединенным Штатам. Et de l'idéologie mondialiste. И идеологии, световой идеологии, qui vise à effacer les identités, которая хочет полностью уничтожить идентификационные признаки каждой нации, à supprimer les frontières, убрать все границы, qui sont des espaces de protection naturelle, которые являются в принципе таким способом натуральным, естественным, природным способом самозащиты. Et à livrer en réalité le pouvoir du peuple aux grandes puissances financières. И предоставить людям власть, которая базируется на больших финансовых возможностях. Qui aujourd'hui sont les seuls qui imposent en réalité leurs lois au peuple. И это именно сейчас то, что мы видим в мире,
именно власть, которая базируется на деньгах, руководит странами, народами. Но c'est difficile. Это трудно. Mais on dit impossible n'est pas français. Но по-французски сказать, это не по-французски сказать невозможно. La nouvelle que je trouve très bonne, Новость, которую я считаю очень хорошей, c'est qu'il y a un grand vent de renouveau du patriotisme en Europe. Что в Европе четко ощущается большой ветер патриотизма. Le mouvement que je préside est actuellement donné à 25% des voix. Движение, которое я представляю, составляет 25% голосов. Et dans beaucoup de pays européens, des mouvements qui ressemblent aux miens sont en train d'émerger avec une très grande dynamique. И во многих европейских странах подобные движения, которые я представляю во Франции, тоже набирают силу. Alors c'est très important car l'année prochaine, il y a l'élection du Parlement européen. Это очень важно, потому что в следующем году будут парламентские выборы в Европе. Et l'arrivée massive de mouvements qui défendent les nations et les peuples peut totalement changer la face de l'Union européenne actuelle. И присутствие вот этого большого движения за идентификацию каждой нации может очень сильно изменить лицо Европы. Спасибо. И второй вопрос. В Севастополь, куда вы имеете честь прибыть и находиться, это единственное место в нашей стране, где французы так долго находились. Sébastopol, où vous êtes maintenant, où nous avons l'honneur de vous accueillir, c'est le seul endroit dans notre pays où les Français ont passé beaucoup de temps. Это история. C'est historiquement connu. Не кажется ли вам, что сегодня, будучи по сути дела послом доброй воли в Севастополе, vous êtes comme l'ambassadeur de bonne volonté à Sébastopol? Неплохо было бы предложить наше встречное предложение, пока оно от меня одного исходит, почему в Севастополе создать дипломатическую структуру от Франции. Польская у нас уже есть. Il voudrait vous proposer peut-être, c'est son initiative, de faire une institution ambassadeur à Sébastopol, comme nous avons déjà le consulat de Pologne. On peut le faire, le consulat pareil, peut-être la présentation française à Sébastopol. Et pourquoi pas? Ce qui est très frappant, ce qui est très... Vous savez, moi je suis chaque jour malheureuse de voir que la France est de moins en moins en capacité de défendre son histoire, de l'apprendre à ses enfants. Я, к сожалению, сейчас каждый день чувствую себя несчастной, видя, что Франция все меньше и меньше времени уделяет тому, чтобы учить истории своих детей, de défendre sa culture защищать свою культуру et son identité. И свою идентичность. Et c'est très agréable d'arriver dans un endroit où le peuple est fier de son histoire прибыть в место, где народ гордится своей историей. Et patriote. D'autant que lorsque l'on déambule dans Sébastopol, on a vraiment le sentiment d'être au carrefour des civilisations. И действительно, присутствуя здесь, в Севастополе, у меня есть чувство быть на перекрестке цивилизаций. Et c'est touchant. Это впечатляюще. Исторический вестник Севастополя. Вот из всего того, что вышесказанного, как вы считаете, Украина стремится войти в Евросоюз? Является ли это не совсем разумным и скоропалительным? Или, так сказать, все-таки, у вас есть какие-то конкретные видения на месте Украины? Que vous venons de nous présenter, croyez-vous que l'envie de l'Ukraine d'entrer en Union européenne, peut-être c'est un peu en avance cette idée, ce désir d'entrer en Europe européenne pour l'Ukraine? Écoutez, je considère l'Ukraine comme une amie. Я считаю, что Украина это друг. Je n'invite pas mes amis dans un cauchemar. Я не приглашаю друзей в кошмар. Voilà.
Je crois très sincèrement que beaucoup de pays d'ailleurs qui envisageaient d'entrer dans l'Union européenne sont en train de faire marche arrière. Я считаю, что многие страны, которые вошли в Европейский Союз, сейчас сделали шаг назад. Moi-même, je veux sortir de l'Union européenne. Я лично хочу выйти из Евросоюза. J'ai proposé un référendum dans mon pays pour en sortir. И я предложила референдум в моей стране, чтобы выйти. En revanche, comme je le disais tout à l'heure, dans l'Europe que j'envisage, que je dessine et sur laquelle je travaille, В реванше, как я уже только что сказала, Европу, над которой я работаю, une Europe des coopérations entre les nations. Я представляю, что это Европа, кооперация между нациями. L'Ukraine a tout à fait sa place. И Украина находится на своем месте. Mais actuellement, l'Union européenne est en voie de mort. Hein. Может быть, сейчас Европейский Союз – это путь умерших, мертвых. Et par conséquent, je crois qu'y entrer n'est pas une bonne idée. И вследствие чего я считаю, что вход в Евросоюз не самая лучшая мысль. L'Ukraine y perdrait beaucoup de sa liberté. Украина очень много потеряет в своей свободе. Et n'y trouverait pas une prospérité économique. И не найдет какого-то благосостояния экономического. Puisque la zone euro est la zone qui a eu la plus faible croissance du monde entier depuis 10 ans. Которая имела самый маленький прирост, экономический прирост в течение 10 лет. Regardez la Grèce. Посмотрите, Греция. Plus de 50% du chômage des jeunes. Более 50% безработных среди молодежи. On ne peut pas dire que les résultats soient à la hauteur de l'espérance qui a présidé à la construction de l'Union européenne. Voilà, c'est un échec. И, конечно же, это можно сказать, что это катастрофа, потому что слишком многие надежды были возложены на Европейский Союз. Je vous indique par ailleurs que je pars demain faire une tournée à l'invitation des autorités russes à Moscou et à Saint-Pétersbourg. Я уезжаю в Россию по приглашению властей в Москву и Санкт-Петербург. Puisque dans le cadre de cette Europe que j'appelle de mes voeux, потому что в кадре этой Европы, которую я называю Европа моих желаний, j'inclus dans cette visée des rapports à nouveau privilégiés entre la France et la Russie. И я вижу, что в этой Европе очень большое привилегированное положение имеют отношения между Францией и Россией. Puisque tout, l'histoire, la culture commune, les intérêts stratégiques devraient pousser l'Europe à regarder plutôt vers l'Est que vers l'Ouest. Должны толкнуть Европу, чтобы посмотреть, может быть, скорее всего, на восток, чем на запад. C'est un discours qui n'est pas facile à porter en France, compte tenu de la pensée unique. Это идея, которую не очень легко представлять и защищать во Франции. Mais je le porte quand même avec un certain succès. Но все-таки я ее с каким-то особенным успехом, все-таки я ее привношу во французское общество. Спасибо большое. Еще вопросы? Vous avez pris part au forum ECO 2 et comment sont vos impressions de votre participation à ce forum? J'ai trouvé ce forum extrêmement intéressant. Я считаю, что этот форум очень интересен. Je repartirai avec des idées qui sont des idées nouvelles. И я уезжаю с очень такими новыми мыслями. Ça n'est pas si fréquent. Которые не приходят очень часто. Et notamment des idées nouvelles concernant le système de financement des économies réelles. И эти новые мысли о финансировании
о реальной экономике, qui ne dépendent pas du système financier actuel, dont je dis qu'il a nourri une économie virtuelle au détriment de l'économie réelle. Потому что можно сказать, я хочу сказать, что это она кормит реальную, виртуальную экономику вместо того, чтобы кормить реальную экономику. Et je pense notamment aux banques assurances coopératives. Я думаю о банке, кооперативном банке страхования, qui me paraissent en même temps avoir la double qualité который, я считаю, может иметь два качества. De dépendre directement du peuple, si c'est au niveau d'une nation. Зависеть непосредственно от народа, потому что это, если это на уровне нации. Et de rétablir, puisque ces banques coopératives sont constituées par des personnes individuelles, la relation de confiance qui a disparu entre la population et un système bancaire. И восстановить, если это частное будет частное заведение, то доверие, которое потеряно между народом, между населением и банковской системой. Donc ce système m'apparaît très intéressant parce qu'il répond en même temps aux préoccupations de la démocratie, de la transparence. Я считаю, что это очень интересная идея, потому что эта система отвечает мыслям, идеям démocratie, это прозрачная система. Et du financement de l'économie réelle, donc de l'emploi, donc du développement de l'emploi. И, конечно же, финансирование реальной экономики, то есть это дополнительное рабочее, создание рабочих мест. Спасибо. Еще? А еще один вопрос для Лилии. Вы впервые в Крыму, какие ваши впечатления от нашего полуострова? Vous êtes pour la première fois en Crimée, quelles sont vos impressions sur la presqu'île? Je l'ai dit tout à l'heure, moi je suis frappé par l'histoire avec un grand H et la multitude d'événements qui se sont déroulés au cours des millénaires. Я удивлена этой большой историей с буквы И, с большой буквы И со всеми этими событиями, которые происходили в Крыму на протяжении миллионов лет. Et compte tenu de cette histoire, la Crimée pourrait, après tout, effectivement, comme on a eu l'occasion d'en discuter lors de ce forum, être peut-être à l'initiative d'une réflexion, d'un projet bassin mer Noire. Je pense que c'est une idée qui est à creuser et qui permettrait, dans un monde multipolaire que j'appelle de mes voeux, Я думаю, что именно эта ситуация, положение Крыма может быть очень удобная и может сделать Крым как можно базироваться в Крыму для того, чтобы распространить вот эти идеи, которые были провозглашены форумом, которые, в принципе, затрагивают весь бассейн Черного моря. Voilà, de faire émerger en quelque sorte ce bassin qui est en même temps culturel et qui devrait pouvoir être un bassin économique. И может погрузиться в этот бассейн, огромный бассейн культурный, но который мог бы еще стать экономическим бассейном. Спасибо большое. Вопросы еще? Спасибо большое. Сейчас вопрос. Один у меня был вопрос. J'ai une question. По поводу Ливадийского дворца. À propos du palais de Livadia, qui est un lieu historique. Если это субъективный такой вопрос, есть ли у вас ощущение сопричастности к началу каких-то больших исторических событий? On
pensez que le palais de Livadia, c'est le lieu des rencontres où on avait décidé le sort de l'Europe, oui, en 1945. Et maintenant, en assistant à ce forum, est-ce que vous avez cette impression d'être lié à quelques changements réels, historiques? Ah, mais j'espère. J'espère que l'intégralité des pistes que nous avons évoquées seront celles que choisiront les démocraties pour apporter un mieux au monde. Я надеюсь, что мы как раз находимся на начале того пути, чтобы привести новое и интегрировать благосостояние для мира. Et je ne sais pas, je vais peut-être déplaire à certains, mais j'ai particulièrement apprécié d'avoir l'occasion de venir au palais Livadia, car j'ai une tendresse toute particulière pour la famille Romanov. Я особенно чувствую нежные чувства, испытываю нежные чувства к семье Романовых, поэтому я была действительно очень впечатлена этим моим пребыванием в Ливаде. Спасибо. Еще вопросы? Да. Vous allez revenir en France et votre amis, votre famille va vous poser la question. C'est laquelle est l'Ukraine? L'Ukraine, c'est en France, les Français ne connaissent pas beaucoup. Qu'est-ce que vous allez répondre à votre amis, votre famille? Qu'est-ce qui vous a choqué, frappé en sens positif et en sens négatif? Одну секунду, можно на русский? Вы сейчас вернетесь во Францию к вашим друзьям, коллегам, и что вы расскажете во Франции об Украине, которая, в принципе, незнакома, неизвестна для французов? Что вас здесь, может быть, впечатлило, шокировало в позитивном и в негативном смысле? Bon, vous ne me facilitez pas non plus la tâche, puisqu'il y a l'Ukraine, il y a la Crimée, et il y a Sébastopol. Voilà, chacun ayant son identité et attaché aussi à son identité. Ce qui est sûr, c'est que je sais qu'il y a en Ukraine aussi beaucoup de pauvreté. Je conçois bien sûr l'immense difficulté qui est celle d'un pays qui doit se reconstruire quand même depuis un temps très court d'ailleurs. Reconstruire une économie sans tomber dans les travers de l'ultralibéralisme qui fait des ravages ailleurs. Moi je vois un grand potentiel surtout, qui ne s'est pas encore exprimé totalement. Un potentiel d'abord touristique, très beau, et puis un potentiel économique, une jeunesse importante. Et j'enjoins le peuple ukrainien à prendre conscience de ses atouts. Я призываю украинский народ принять на себя решение и понимать свою ситуацию. À reprendre la main, en quelque sorte, sur son avenir. И держать руку на пульсе, быть ответственным за свое будущее. Et peut-être qu'en 2017, si je suis présidente de la République, eh bien nous pourrons nous revoir pour envisager ensemble l'amélioration, la dynamisation des relations entre la France souveraine et l'Ukraine souveraine. И может быть в 2017, когда я буду президентом, мы еще раз встретимся, чтобы обсудить эти вопросы, чтобы улучшение отношений между нашими двумя суверенными государствами, суверенная Франция, суверенная Украина. Спасибо большое. Еще один вопрос мы можем. Здесь вопрос.
Ну тогда спасибо вам огромное, что пришли. Да. Позвольте выразить большое уважение и большую благодарность Марине Ле Пен за участие в пресс-конференции в этом чудесном городе Севастополе. Вот, и я думаю, до новых встреч, до встречи в 2017 году. Мы это записали, запомнили. Мы будем ждать. Все, Спасибо большое.